Всем привет! Вырвались на покопушке. такая тут краса. Вот туда дождь будет заходить, он скорее всего. Скорее всего, все будет дождь. Там что-то заходит. Что? Будем ну, копать. там такая краса. А тут такие дорожки у нас. Дождь там заходит. Так, всем доброго вечера. Вот так мы место заехали. Чудово. Наверное, дождик наближается. Где у нас сигнальчик? А вот у нас сигнальчик. Нашка, Пятнашка пик 1953 век. Да? 53. Есть монета. Забираем. Вот такая у нас монетосина. Так, есть сигнальчик, классный сигнальчик. Сейчас еще один покажу, что выкопал, уже не показывал его. А вот есть сигнальчик моей стоянки. 77. Озёвин. Вот так Наверное, советы. Советы, наверное. Три копейки совета, наверное. Видите, что выкопал еще? Вот, выкопал. Такая шпатина зеленая. На... похоже на какие-то брясла похоже с патиной так что монетка ее вот такие знаки такие штуки спешат. Забираем выбираем какая у нас красоте мы снимаем я нашел все тут Монетка Выпала монетка Три копейки, скорее всего Да, три копейки, советую Советы, три копейки Три копеечки, советы. Есть нафиг. Скорее уже пизни Пизни, советы, три копейки Забираем Пока у нас увеличь. Есть девушка. Так. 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 Ну, сигнальчик. Прямо с А вот сигнальчик. А цены амулет Черняховский. Скорее всего да. Скорее всего, амулет не пошли по Правильно. Ну да, самулет. амулет. cry амулет. Don't амулет. year.

Не надо копать дальше. Трохи краси, Україно, Прокидайся, Україно, Хватить спати вже мала! У нас є ямочка! І є! Сигналчик, сигналчик! Вон сигналчик! О! О, яка здоров'яна шайба! двушка капуста. О, краса. Стан чудовый. А, еще и сахар. Так, ну что там? Есть у нас еще один значит, ямка. Ну что там, что там? Прокидайся, в Украину. Прокидайся. Давай, мала, уже вставай. Уже ранок! Давно ранок. А у нас вон там ямка. 96. Алло. 96. Есть монетка. Есть. О. Копейка, скорее всего. Копейка, может не копейка. А може, деньга Деньгайка Забирай. Ну що там? Ты проснулась, Україна, а? Давай, Україна, покупайся. пора А в нас і гарна знахідка. Дуже гарна. Тут вот ямочка. И вот такая у нас гарная знахинка. Гарно. Гарно. Так. Добрую ранку еще раз. Солнечко уже А вы сейчас спите. это, а. У нас есть ямка, есть сигнальчик. Его уже видно, аж витрял. А у меня кашей Такая здоровенная. Ой! Це щось класне Таке здорове, надо помити. Сейчас я сполосну його. Скоріше, що п'ятак Сейчас я сполосну його. Скоріше, що пятак. Помили ми шайбень, а шайбень у нас 3 копійки з серебром. 1843 рік. Іли три, і дві. Навірно, що двісті. Іли дві, ілі три. Ну тут більш менш буде. Ну вони в таком Не, ахті. Ні, то не то что не ахті. штамп их штампувал штампували их плохенько в общем 2 копейки серебром да, это 2 копейки серебром 3 копейки больше забираем вот такая у нас Мани точно здоровенная так, есть у нас ямочка, есть знахитка. Вот наша знахиточка. Вот наша знахиточка. Это проколка черняхистка. Вот такая проколочка. Классно. Маем проколку. Колочка. Чуть-чуть не -чуть пришли, есть сигнальчик. У нас, правда, два сигнальчика было. Вон там ямка, и он там. Вон. Ага, все грустные. Ага, все, тут черняк мы его не берем. Все. А тут есть монетка. Вот монетка. Ага, монетка, пулочка, елки-палки, блин. Палки-елки. Ну она там с этим. Есть рисунок на ней. Все, забираем. Думал монетка, а это пулочка. И там этот, есть рисунок. Может быть, еще написано в губерния. Так, что у нас есть знахидка, есть знахидка. Знахидка наша, вот. О, шустрики. не А, все. Николай первый. Николай первый, денежка стоит. Денежка, да. Денежка Николай Первый. У нас еще такие. Денежка Дэн. Денежка. Миколка. Миколка Первый. Миколка Первый. Денежка. Выбираем. Так, ну что, я у нас знахидка? А знахидка вообще... Я в шоке. Шикарная такая маленькая, масенькая, мачупинька. Я не знаю, как ты ее выцепил. 44. А он знахидку, бачите? Во. Смотри, дико. Мачупусенька, мачупусенька. Такий хрестик внутри камушек был, правда, камушка нема. Вот такие хрести, маленький. маленькие. И был камушек там внутри, камушка нема. Вот такие масенькие, маленькие Вот такие хрести. Матю так есть у нас ямочка и есть сигачки. <толкнуть> О, бы, ну, да, <толкнуть> а это <толкнуть> а у нас вот так три копейки советы. Вот нормальный. 1956. 1956. 56. Три копейки. Советы. 1956. Моя монетка. Забираем, вот такая монеточка. Все, забираем рядом с керамикой. Забираем Здесь у нас знахитка, знахитка у нас совсем, а вот значит А это у нас скорее всего татарка да. Ну да, что какие-то такие иероглифы, я еще не видел Татарство Татары Ну какие-то такие там еще Какие-то такие, я еще не видел такие Ах чачи, че, как вот такая у нас. Я думаю, что она сребра. Ой, Я думаю, что она уже сребра. Вот такая у нас красотулька выпала. Короче, тут нашло нас лоенка такая, что ее упала. Что хочешь, татары. татары. Так, есть у нас сигнальчик, есть у нас монета. девяносто шесть. Вот монетка. А теперь Николай. Да, Николай первый, это скорее всего копейка. Не надо мыть. Николай первый, он видно. Один. Н. Николай первый копейка. Николай первый. Мыколка, мыколка первый. Первый. Копейка. Забираем знахетку. Есть у нас монетка. Так, по чудово. Есть. Так, есть у нас монетка. Это и ямочки. Ну все, у нас еще одна денежка выпадает. Ладно. Да, Николай первый. Микола первый. Микола первый. И денежка, скорее всего. Ну що Микола первый все однозначно. А что там? А ты что-то вообще другое. А ты зарел выбрать. Что-то я не понял. А, нет. Что там что надо? Короче, денежка. Так, маем классную зафику, я ее трошки бачу. Ну, кажется, она поломалась она поломана. О. А не, он зигнутый. Ух, думал поломанный. Вот такой красный. А я же его лопатой цокну. А я, я ну, там чуть-чуть не страшно. Чуть-чуть Чуть-чуть там, чуть-чуть. А может это и я. Ну да, может это я его зигнул. Ну вот такие красные здоровенные. Здоровенные, здоровенные. Вот такие красы, ничего мы его дрифтуем, Вот реставрируем его, дрифтуем. Вот такие красы. Просто вот красы. Так, здесь у нас сигнальчик, красоты чуть-чуть. Хорошо, что солнышко зашло. Птички. А у нас классные сигнальчики. А тут ямка. 85. А вон наш сигнальчик. Кто бачит? Вот он. Вот он. Фуга. Она в позолоте. Сонская губерния, по-моему, да? Угол по золоте. Ну, классно. Уж по целеньке, по мейце. И угол по золоте. Так, есть у нас ямка такая здоровенная, рыв-рыв. Знахідка у нас 82. Ну я ще таку знахідку не знаходив. Она знахідка. З да, видно? це віць. Опа. Риба. Це еліскістка, і черняхівська, що я перший раз знаходить. І узори на неї є. да, узоры есть еще на рыбе. Ой, какой знак вот тут. Вот это да. И с этой стороны есть узоры. Вот это да. Вот это знахидка. Забираем. Так, что-то мы 2 метра или 3 метра вид рыбы, Здесь что-то рыбу нашел. И у нас есть знахитка вот наша знахочка. Вот она. Монета. Копейка с не понял. Ну а что, курка тут-то, курка. 1818. копейка. Да, 1 копейка. Все, забираем. Мою монету. Все, есть у нас Нафиг-то ямка. А, вон выпадает у нас монетка. Вот. вот она наша монетка. Копейка.

копейка 1821 век. Забираем одну копеечку. Забираем одну копеечку. Здесь монета. Всем гарного дня. Вот такая красота тут у нас. Это такая красота, такая поле красивое. И что, вот весь, весь мой, все мои знахитки. Я даже тут не буду пересчитывать, сколько тут монет, хрестики, сколько, наперстки, сколько тут я даже не Короче, много, пулочки, монет дофига и трошки, ружка серебром, копеечки, капуста, Перстни ел, щиток и перстня. Панина такая посеребрена, Вот это амулет, скорее всего, не Короче, вот такие знаки. За часов примерно 15. Шо, всем до побачення, до наступных покопушек все, будем больше вот знахидки. Копы до да вся сегодня. Монеты, хрестики. Стилочка така класна була, почула. тут надпись є за надпись. Все, Все. от стільки з нахіду по мене. Так що всім гарного дня ще й гарного вечора рядом.